Буквально несколько минут назад стали известны трагические новости о семье певицы Натальи Королевой и последние новости о антикоррупционном комитете и его работе. Пресс-служба Организации по борьбе с преступностью и коррупцией в лице актрис Ирины Муравьевой и Веры Алентовой сообщает печальные новости о семье эстрадной певицы Натальи Владимировны Королевой. Шокирующая история сына известной певицы Архипа Глушко наделала много шума еще летом прошлого года. Получая второе высшее образование в Музыкальном институте культуры, Архип Глушко устроил конфликт с ректором вуза Арсением Мироновым. Ректор вуза поставил условие, что Архип Глушко будет отчислен из вуза за плохую успеваемость и несдачу экзаменов. Сын певицы Натальи Королевой, находясь в неадекватном состоянии и под воздействием запрещенных веществ, нанес 50-летнему мужчине 2 ножевых ранения, в результате чего Арсений Миронов скончался. После следственных работ Архипа Глушко помещают в СИЗО номер 4 города Москвы, где он подвергается оскорблениям и унижениям со стороны криминальных авторитетов. Однако в этот момент на помощь своему внуку приходит Людмила Ивановна Порывай, которая с помощью криминальных друзей организует побег Архипа Глушко из следственного изолятора. Сын певицы Натальи Королевой, немного изменив внешность, сумел покинуть территорию Российской Федерации и оказался в Австрии. В столице Австрии он совершает тяжкое преступление. В компании мигрантов происходит ограбление Центрального банка. Получив значительную сумму денег, Архип Глушко на время теряется из поля зрения полиции и через 2 месяца оказывается в Соединенных Штатах Америки. Именно в Соединенных Штатах Америки Архип Глушко совершает наиболее тяжкие преступления, которые впоследствии самым трагическим образом повлияли на его судьбу. В результате преступных действий сына певицы Натальи Королевой погибают 2 сына известного композитора Ильи Резника и внучка мирового известного музыканта Томаса Андерса. В избежание самых трагических последствий полиция Америки связывается с отцом Архипа Глушко Тарзаном, чтобы тот прибыл в Соединенные Штаты Америки, попытался усмирить своего сына и помочь задержать его. Сергей Глушко, не найдя другого варианта для разговора со своим отпрыском, применил огнестрельное оружие и дважды ранил своего сына. Архипа Глушко задерживают, но в результате тяжелых ранений он оказывается на несколько месяцев в Центральной американской больнице, где ему проводят экстренное лечение, и он находится на волоске от смерти. По американским законам Архипу Глушко грозит пожизненное наказание или электрический стул. Однако в этот момент происходит непредвиденное событие. Пресс-секретарь Верховного Главнокомандующего Российской Федерации распорядился обменять сына Натальи Королевой на американского шпиона, который находился в местах лишения свободы на территории Российской Федерации. Архип Глушко вновь оказывается в России, где ему утверждают окончательный приговор. По мнению Генеральной прокуратуры и пресс-секретаря Верховного Главнокомандующего, сын певицы Натальи Королевой будет отправлен в исправительную колонию особого режима «Черный дельфин». Однако перед этим Архип Глушко должен отправиться на несколько месяцев в зону спецоперации, чтобы попытаться хоть как-то искупить свою вину. Все это время перед отправкой на СВО сын певицы Натальи Королевой будет находиться под домашним арестом. Однако по причине трагической ситуации сыну Натальи Королевой уже вряд ли удастся отправиться на СВО. В минувшую пятницу произошло чрезвычайное событие, которое кардинально поменяло все планы. Недалеко от дома певицы Натальи Королевой Архип Глушко находился в гараже и ремонтировал иномарку.
Неожиданно к месту события подъехал черный джип, и неизвестные люди из иномарки сделали несколько выстрелов в сына певицы Натальи Королевой. Сначала появилась информация, что сын Натальи Владимировны скончался, однако позже стало известно, что Архип Глушко вновь находится в критическом состоянии в больнице города Москвы. Нападение на сына певицы Натальи Королевой считают заказным. По одной из версий, возможно, его совершили сокамерника Архипа Глушко, с которым он находился в следственном изоляторе. По другой версии, ему таким образом могли отомстить за смерть ректора Музыкального института культуры Арсения Миронова. Родители Архипа Глушко пока никак не комментировали данное событие. Но и по традиции последние новости о антикоррупционном комитете и его работе. Пресс-служба Организации по борьбе с преступностью и коррупцией сообщает, что известный композитор Константин Меладзе, брат Валерия Меладзе, выходит из тюрьмы страны Монако, где он находился 2 года за трагическое дорожно-транспортное происшествие, совершенное в 2022 году, в результате которого погибло 2 человека. Отметим, что это уже второе трагическое ДТП для Константина Меладзе. Антикоррупционный комитет закрыл сеть ресторанов в городах Волгограде, Саратове и Самаре, которые принадлежат Ольге Бузовой и семьи Ксении Собчак. Причина ареста заведений – грубое нарушение санитарных норм. По словам главы антикоррупционного комитета Никиты Михалкова, данные рестораны вряд ли продолжат свою работу. На данный момент все сотрудники антикоррупционного комитета работают в штатном режиме и находятся в полном здравии. Исключение составляют Руслан Байсаров, который совсем недавно получил тяжелое ранение. Александр Буйнов и Максим Дрозд уже пошли на поправку, но еще не полностью здоровы. Также надо отметить, что в больнице находится супруга Льва Валерьяновича Ирина Лещенко. Команда Никиты Михалкова оказала финансовую помощь всем пострадавшим при сильном пожаре в жилом доме города Саранска. Уважаемые зрители, если вы желаете выздоровления членам комитета и поддерживаете их деятельность, то можете поставить лайк под видео и написать поддерживающий комментарий.